Пейзаж черноморских степей кажется незавершенным без мужской фигуры верхом на коне. Все мы читали романы от Толстого до Шолохова и смотрели фильмы, но когда-то здесь была страна амазонок, и сама маскулинность казаков в действительности вступает в противоречие с прошлым. В свое время у кочевников Понтийской степи женщины обладали властью, не в том смысле, в котором снисходительно говорят о ней мужчины, подразумевая вкрадчивую силу убеждения в постели или над колыбелью, а в самом прямом. Они были правительницами. Они скакали с армией в бой, они гибли от ран, нанесенных стрелами или дротиками. Их хоронили в женском платье и украшениях с копьем, колчаном, мечом наготове под рукой. Поперек ног у них в могилах иногда лежали мертвые юноши. Мужчина, принесенный в жертву на похоронах женщины? Подобное нельзя представить себе в греко-римской традиции, которую мы называем европейской цивилизацией и в которой, как сказал однажды немецкий кинорежиссер-фольклор Шлендорф, всякое произведение о пределах человеческого требует жертвоприношения женщины в третьем акте. Сказать «амазонки существовали» было бы упрощением. Вернее, было бы сказать, что хотя греческое сказание о племени девственниц-воительниц, скакавших верхом и стрелявших из лука с седла, по-прежнему выглядит как миф, сейчас оно кажется уже не совсем вымыслом. 150 лет назад те же самые викторианские ученые, которые учили, что Геродот был лжецом, отвергли его рассказ об амазонках и все прочие версии этой истории как детские сказки. Однако с тех пор и археологи, и критики-структуралисты пришли к выводу, что Геродот был совсем не так прост, как предполагали викторианские ученые. Его свидетельства о материальной и духовной культуре понтийских степей постоянно получают новые научные подтверждения, как мы видели выше. Там, где он действительно придумывал, его вымысел, как мы теперь понимаем, имеет вторичную, документальную природу. Он собирал обрывки и лоскуты разных историй из прошлого, которые иначе сгинули бы без следа, в один коллаж, при помощи новой подачи довольно точно просчитывая их воздействие на читателя. Геродот, писавший в V веке до нашей эры, взял старые сказки об амазонках, известные большинству греков, и соединил их с новыми историями, которые узнал из вторых или третьих рук, от своих устных источников, в основном, видимо, греческих колонистов, если и не из самой Ольвии, то во всяком случае с Черноморского побережья. После Троянской войны и гибели царицы амазонок Пентеселеи греки победили амазонок, живших на южном берегу Черного моря, и согнали их на корабли, плавучие тюрьмы. Однако амазонки подняли мятеж, убили своих стражей и в конце концов пристали к суше где-то в окрестностях Азовского моря. Там они сначала сражались со скифами, но со временем переженились с ними и осели в 3 днях на восток от Танаиса и 3 днях на север от Меотида, Азовского моря. Так появилось племя савроматов. С тех пор савроматские женщины сохраняют свои стародавние обычаи. Вместе с мужьями и даже без них они верхом выезжают на охоту, выступают в поход и носят одинаковую одежду с мужчинами. Так писал Геродот. Только в середине XIX века, когда археологические техники были еще поверхностными, русские, занимавшиеся раскопками в Понтийской степи, начали замечать, что некоторые из скелетов воинов под курганами женские. Первое такое открытие было сделано в могильнике на Украине, в среднем течении Днепра, археологом-любителем графом Бобринским, который немного разбирался в анатомии. Но постепенно, по мере того, как места обнаружения костей женщин-воительниц отмечались на карте, они начали группироваться в том регионе к северо-востоку от Дона, который во времена Геродота был землей савроматов. Дальше к востоку
На равнинах между Уралом и Волгой примерно в каждой пятой из женских савроматских могил, датируемых периодом между VI и V веками до нашей эры, было найдено оружие. В скифских могилах по всей Южной Украине находят женщин-солдат, иногда похороненные целыми группами, вооруженных луками, стрелами и в окованных железом боевых поясах, защищавших чресла. Еще позднее стало ясно, что у сарматов, которые начали вытеснять скифов с побережья Черного моря в IV веке до нашей эры, мужчины и женщины также делили между собой военную и политическую власть. Сарматская женщина, похороненная на реке Молочной, лежала в пластинчатом доспехе в окружении копейных наконечников, мечей и стрел. У молодой сарматской царевны, в чьей могиле в Кобяковом городище на Дону нашли сокровищницу с ритуальными украшениями, целый иранский пантеон звериных и человеческих фигур, сделанных из золота, была собственная боевая секира, которая лежала рядом со сбруей ее упряжки лошадей. Отсюда, по всей видимости, можно сделать два вывода. Первый состоит в том, что у племен Железного века, населявших степи между Черным морем и Волгой во время Геродота и позже, мужчины и женщины пользовались в какой-то степени, во всяком случае, военным и политическим равноправием. Правда, не у всех. Фракийская женщина не могла скакать на коне, сражаться и править так же свободно, как женщины некоторых соседних народов. Неразумно было бы говорить и о равенстве. Сведения о том, что и женщины, и мужчины тренировались владеть оружием и скакать в атаку верхом, немного говорит нам о том, как мужчины и женщины относились друг к другу или как они делили работу, когда сходили с седла. Тем не менее, греки были правы, полагая, что скифо-сарматский мир относился к женщинам и к власти совсем иначе, чем они сами. Это отношение и ужасало их, и очаровывало. Второй вывод заключается в том, что Геродот, зная об этом очаровании, потакал ему. Легенда об амазонках годами передавалась из уст в уста, неизменно шокируя греческих мужчин и щекоча их чувственность. То, что Геродот услышал о савроматском общественном устройстве, можно было приспособить к историям об амазонках, создав стройный миф о том, как амазонки попали из Анатолии в Волжскую степь. Миф о таком путешествии, без сомнения, тоже уже где-то существовал, возможно, в нескольких вариантах, которые Геродот свел воедино. Важно одно – уподобив савроматов амазонкам, он, как заметил Франсуа Арток, включил их в сложную игру отражений, в которой греческому читателю яркими красками живописуется инакость амазонок, изначально предпочитавших войну браку, и которая внезапно завершается примирением двух этих противоположностей. Вы прослушали фрагмент из книги «Черное море. Колыбель цивилизации и варварства». Автор Нил Ашерсон.